Всем привет! Сегодня с мамой, с Сэмом приехали на Спирово. Попробуем половить окуней. Но если попадется щучка, то и щучку половим. Сегодня что-то с утра прохладно, так вон Сэмку одели. Сэмка недоволен, что-то в шапке. Ничего, нормально все. Ну, так что попробуем. Вон от машины отплыли уже вон столько, а глубина 70 сантиметров. Воды вообще что-то нету в этом году. Так что сейчас поедем. Вот такой попался, маленький. Такого-то не будем выбрать, отпустим. Вот такой окушок. Сэмка спрятался от ветра. И вот вроде попался чуть-чуть покрупнее. О, ничего уже. Наверное, не заснял. Камера была вниз. Вот такой попался. Сегодня вроде как поклевывает. Так, такой. Отцепил. Не, небольшой. Вон еще попался. О, ну этот ничего уже. Можно такого взять. Вот такой прицепился. Сегодня вроде на ларву немного поклевывает. Такой вот хорошенький. Ну как хорошенький? Средний. У мамы попался. Он такой. Душку открой. Смотри. Такой вот. Ветер сегодня, конечно. Да, отпусти. Небольшого. Ветер сегодня хороший. Недалеко попался. Угу. Что-то там как перехлестнулось. Он какой-то козел поджег. Лес тут он загорается, все сухо. Сейчас приехали еще помогать тушить. И тут все бы сгорело. Неадекваты какие-то. Пытались мы, короче, тут в торф все пошло. Опять все загорается. Надо кого-то вызывать. Так не потушить там никак. Заливали. Так и не смогли мы потушить костер. Торф загорелся. Пытались, заливали, ни в какую. Вот сейчас стали, попробуем окуней половить. Посмотрим там, поймаем, не поймаем. А там он опять загорелось все. Кто-то не потушил костер. О, кто-то прицепился. Я думаю, щучка. Но, во, такой вот. Да ну, щуренок, во. Ой, маленький. Вот такой щуренок прицепился. Да подожди, сейчас отпустим. Отпустим. О. Убежал. Отпустили щуренка. Такой попался. Там вроде бы приехали напротив, где вот костер тушили. Вроде бы как стихает дым. Вроде как нет такого. Может, мы и потушили все-таки. Так что кто-то развел костер и ушел. Вот вышли мы перекусить. Вот такой берег тут. Здесь хоть глубина есть этого берега, хоть не надо на веслах грести. С Ильдыном тут на квадроцикле катались. Сейчас перекусим и поедем дальше пробовать. Такой вид здесь. Вот у мамы кто-то клюнул. Объездили мы весь третий плес. Сейчас поставили уж отводной поводок. Вот такой вот более-менее попался. Но отводной. А так кидали, ни в какую. Ветер не дает, невозможно вообще ловить. Вот столько у нас. 2 рыбки всего сегодня пока. Не хотят никак клевать. У меня вот тоже только сошел. Мы уж всяко пробовали. Вот взяли уж отводной поводок.
вроде. Ничего О, попался еще у меня на отводной. Прихватил. Спрятались от ветра, немножко ближе к другому берегу попробовать. Никогда тут и не ловили. Думаю, попробуем от ветра хоть спрятаться. И вот на первом забросе и попался и окушок. Попробуем, может и ближе еще подъедем. О, у мамы на отводной попался. А поднимай. Вот это нормальный. Душку открой. Видишь, как проглатывает отводной? Угу. Заедает. Может сейчас поближе даже к берегу попробуем. Глубина 2 метра, так. Сейчас поищем, может и найдем здесь. То там вообще невозможно ловить. Вот сейчас еще поймали по окушку с мамой. У нас теперь 6 окуней. Может попробуем тут ближе прятаться от ветра. Может и половим здесь где-нибудь. Ой, еще попался один. Ну, мелковатый. Мелковатый. На отводной клюнул. Такого отпустим. Попадаются он редко. О! Ну куда ты? Блин! Вот щучка у мамы убежала. Неправильно стала поднимать. И убежала. Но там все равно небольшая. Отпустили бы. Ну, такая. Вышли перекусить. Время уж 6 час. Хотели попробовать щуку половить, но что-то ветер такой холодный. Так не знаю. Сейчас попробуем, может немножко покидать. Дует вообще невозможно. Сильный такой. Костер там и не потух. Не потушили никак этот пожар. Там так торф и тлеет. Кто-то разжег костер погреться. Вот на такой берег вышли. Сейчас, может, минут 20 еще покидаем и домой может. О, на дорожку у нас попался. Вот такой. Малюхонный. Ну и щуренок. Холодненький. Ой, какой хороший-то. Сэмка, смотри. Вот такой попался. Мы не поняли. Все, убежал, отпустили. Ну и щуренок. Вот он такой воблик попался. Вот что-то прицепился еще на джиг. Окушок вроде бы. О, толстенький. О, под вечер попался толстенький. А мы только хотели уезжать, хотел вымотать. И прицепился. Ну какой. Под вечер. Надеюсь, не один. А может и один. Посмотрим сейчас. Ну все, наверное, поедем домой. Больше ничего не поймали. Уже солнце садится, темнеет. Холодно становится. Все, всем пока.